Здравствуйте, посетители нашего канала. Меня зовут Василий. И сегодня на обзоре я хочу представить вам новые, в кавычках, хорошо забытые старые печи, которые последние 2 года к нам не поставлялись ввиду достаточно высоких цен на газ в Европе. Соответственно, только вот сейчас мы смогли договориться о поставках. И сегодня у нас на обзоре это будет словацкий производитель Torma. И печи у нас будут на обзоре Civiva, высота которой составляет 1816 миллиметров. Следующая печка у нас будет Torma Alvesta. И она достаточно простая, у нее одно стекло прямое. И третья печь из коллекции эксклюзива. То есть у Torma есть стандартная коллекция, это входит туда Андора эксклюзив, но она в стандартную коллекцию там Alvesta. Также у нее есть коллекция печей, которая называется эксклюзив. Сюда входит Wiesbaden. Здесь вы видите Делия в белой керамике, чуть дальше стоит Делия в черной керамике. Туда же входит Атика. Также печи могут комплектоваться камнем натуральным, серпентином. То есть достаточно большая коллекция. Вот. И на сегодняшний день есть договоренности о дальнейших поставках. Например, март-апрель мы планируем привезти Андора эксклюзив на ноге, которая пользовалась достаточно большой популярностью из-за того, что она могла еще быть поворотная. Вот. И фактически вот до сюда у нас Torma Andora. То есть у нее идентичная дверь, у нее идентичный корпус снизу и идентичная нижняя дверца, в которой можно хранить какой-то рожек. Отличие будет составлять верхний дополнительный корпус, в который мы можем положить теплоаккумулирующие кольца, которые тоже у нас есть в наличии, кстати. И за счет этого печка становится у нас теплоаккумулирующей. И такая печь, как правило, после того, как она прогорела, потухла, она сама, печка остыла, но камни, кольца, которые находятся в самой печи, они еще 2-3 часа будут давать тепло. То есть эта печка уже, скажем так, более продвинутая, чем Андора. Вот. Она имеет верхний выход дымохода, также у нее есть еще 2 боковых задних выхода. Там на разную высоту, как вам будет удобнее подключать ее к стеновому дымоходу. Соответственно, мы можем вырезать отверстие чуть пониже, чуть повыше. Но еще зависит от того, какое количество колец теплоаккумулирующих мы туда наложили. И, соответственно, будет вам доступен на выбор верхнее и нижнее отверстие для подключения. Torma Alvesta, вторая, имеет только верхнее подключение. Заднее подключение не предусмотрено. Во всех 3 печах подключение внешнего воздуха для горения сотым диаметром. Адаптеры присутствуют либо прикручены непосредственно к топке, либо находятся в комплекте с зольным ящиком. Ну и третья печка из коллекции эксклюзив – это Torma Wiesbaden. Wiesbaden имеет большое переднее стекло. Оно, конечно, тонировано, но вот эта площадь остекления, она сразу же, скажем так, привносит какую-то изюминку. Также она имеет боковые стекла,
которые по высоте имеют примерно высоту печки. То есть это вот боковое стекло, оно не широкое, оно в виде лампаса, и оно от самого пола до верхней части печки. Посередине, то есть стекло само тоже тонированное, как и передняя часть, и имеет небольшое отверстие для обзора огня. Ну что ж, приступим. Хотел сказать еще по конструктиву. Севилла, как я уже сказал, это полностью торма Андора, то есть имеет такое же стекло, такая же топочная камера. В предыдущем видео, вот здесь вот появится, мы обозревали размер топочной камеры и как туда прекрасно влазит полено 43 сантиметра. Имеет полукруглое стекло. А у Веста вторая лежит вот это полено 43 сантиметра, но, скажем так, топочка чуть-чуть поменьше сама по себе за счет того, что у нее вермикулитовый зуб находится не как у Андоры Севиллы, почти в горизонтальном положении, он имеет достаточно большой уклон. За счет этого он достаточно низко, почти до середины печки опускается к задней стенке, и далеко поставить это полено туда поглубже мы не можем за счет того, что это полено начинает упираться у нас в вермикулитовый зуб. Да, есть, конечно, неудобства, но тем не менее это обусловлено тем, что вермикулитовый зуб будет отражать тепловую энергию и направлять ее на стекло. Запорный механизм у Алвесты самый простой, это обычный рычажок с крючком. Запирается она только в одном месте, но запирается она достаточно так плотно. Также регулировка, как у всех торм, осуществляется снизу одним рычагом, и он достаточно эффективный, то есть она регулирует прям очень. Мы закрыли, и, соответственно, печка фактически потухла. Мы открыли, она прям начинает гореть. Вот. Ну и торма Висбаден имеет тоже один рычаг управления подачи кислородом, второй рычажок это у нас открытие дверцы. По вермикулиту, который находится внутри этих двух печей, он совершенно идентичен, то есть у нее торма вообще такая универсальная штука, то есть Севилла, Андора Эксклюзив, Делия, у них у всех внутренняя часть футировки вермикулита, она идентична. То есть вы берете, покупаете ремкомплект вермикулита для Севиллы, он подойдет в Андору, он подойдет в Делию. Точно такой же вариант используется в этой печке. Здесь вермикулит подойдет от Алвесты, за исключением боковых. Его надо будет подрезать, потому что у Алвесты нет боковых стекол, которые присутствуют у нас в Висбадене. Что еще из интересного? Это стекло, это боковое, оно стекло кожуха, потому что оно не соприкасается, скажем так, с высокими температурами топочной камеры, потому что в самой топке находится боковое стекло внутри, и оно сделано с высокотемпературной керамики, то есть оно будет нагреваться именно внутреннее стекло, при этом боковое стекло будет нагреваться, но не так критично, как, скажем так, переднее стекло у любой печки. Вот. Что еще хотелось бы сказать? Здесь у нас запирается крючками сверху и снизу. Закрытие достаточно простое. И в Висбадене, и в Алвесте используются обычные плетеные шнуры. Обычные, то есть достаточно... То есть в Андоре, в Севилле используются уже новые шнуры такие современных материалов. Здесь же мы видим, что они долго не думали
и решили оставить, ну, вот этим печам достаточно много лет, их производят, соответственно, они не претерпели никаких изменений в части новомодных шнуров, как в Андоре, как и в Астов R1. Ну и сейчас я хочу приступить к нашим уже ставшими традиционными замерами тех стекол, через которые мы будем наблюдать огонек. Вот. Ну, у Севиллы это, скажем так, интересно делать, потому что печка большая, а стеклышко у нее достаточно большое, как у Андоры. То есть достаточно высокая и широкая. Итак, высота стекла 49 сантиметров, ширина стекла 42 сантиметра. Как я говорил, это стекло полностью заменимо от обычной Андоры. То есть мы ее можем взять и поменять. Кстати, стекло у нас есть на складе. Если кому-то надо, можете обращаться. Следующая Алвеста. Ширина у нас 37 миллиметров. Высота стекла у нас 47 сантиметров. И третья печка, как я уже говорил, ширина стекла у нее будет достаточно большая. Это 50 сантиметров. Высота стекла у нас будет 63 сантиметра, но видимая часть у нас будет порядка 38 ширина, и высота у нас будет 44. Как я говорил, по бокам у нас лампасы. Это большое тонированное стекло, которое от верха до самого низа печки. Имеет оно у нас высоту аж 99 сантиметров. Ширина у него этого стекла 17. Но проем, через который мы будем видеть огонек, составляет у нас 12 сантиметров. И высота будет 34. Этот проем в одном из обзоров предыдущих опять-таки появится здесь, где мы обозревали трехстеколки от компании Panadera. У Panadera Zinc стеклышко боковые проемы сами будут больше. Но из-за того, что стекло большое, тонированное, оно смотрится, конечно, гораздо интереснее, чем большее видимое стекло у Зинка. За счет этого оно как бы придает более такой дизайнерский вид. И, как я уже говорил, в самой топке есть еще стоят боковые стекла по бокам. То есть вот это боковое стекло, оно будет нагреваться, но не настолько сильно, как переднее стекло. То есть, потому что между внутренним стеклом и наружным стеклом здесь имеется достаточно большой, широкий конвекционный зазор, который позволяет быстро прогревать нам помещение. То есть стекло будет горячее, но не настолько горячее, чтобы получить прям ожог. Вот такой вот обзор небольшой у нас сегодня получился на старые, в кавычках, новые печи от компании Tormo Slovakia. Печи продаются скажем так, в Республике Беларусь достаточно давно. Возили их раньше с России. В России Tormo присутствовала больше 10 лет, даже больше 12 лет. На сегодняшний день поставок в Россию не осуществляется, насколько я знаю. Хотя там импортер обещает в марте, но я не думаю, что они привезут. Поэтому милости просим к нам. Кто знает, слышал про всем известную Tormo. Оказывается, ни одной Андоры она известна. Есть достаточно у нее большой модельный ряд печей, которые известны во всей Европе. Почему нам ее не давали 2 года? Все потому, что Tormo является немецко-словацким предприятием, то есть на немецкие деньги руки словаков производят эти печи. Основной рынок сбыта для них Германия. И последние 2 года из-за высоких цен на газ в Европе был прям ажиотажный спрос на эти печи. Поэтому мы работаем с Tormo достаточно недавно по меркам самого предприятия, которому больше 100 лет.
Мы работаем 4-й год с ними. И они отказывали нам в поставке, потому что у нас небольшие партии, и мы работаем с ними недавно. Рынок Германии был, как я уже говорил, перегретый пирожок, и время сотрудничества с дилерами немецкими там исчисляется 20-30 годами. Поэтому они нас аккуратненько отодвигали. Но вот наконец-таки свершилось. Не хочу сказать, что это было просто, но тем не менее Торма приехала. И я надеюсь, март-апрель мы привезем 2-ю партию, в которой будет еще больше разнообразия. Там будет присутствовать Андора эксклюзив на ноге, печка, которая поворотная. Также мы будем добирать какими-то печами из коллекции эксклюзива. То есть это, возможно, будет Делия в серпентине, Делия в керамике белой, вот как эта печка, которая, кстати, продана уже больше года назад. Также там есть чуть поменьше печи, это будет Атика. Ну и та же Андора тоже может быть и в серпентине, и в керамике. Посмотрим, подумаем, что мы сможем привезти. Это будет зависеть уже от вас. Если есть какие-то пожелания, вопросы, вы можете написать в комментариях. Я стараюсь отвечать на любые вопросы. Всем достаточно отвечаю быстро. Ну, на этом хочу закончить такой вот обзор наш. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. До новых встреч. До свидания.